Быстро пробилось по футболу. Так, по футболу. Что мы вчера видели? Кристал Пелоса остановила. Ну, там рубка была. У обоих команд было моментов. Сначала у Кристал Пелоса было 3-4 момента. Потом остановила. В конце могла забить. Ну, нули более справедливые. Фулхэм Челси. Ну, там Челси разорвали. Ой, Челси... Проиграли Фухем и Фухом разорвал. Я давно уже такого хорошего Фухема не видел. Рауль Хименес. Особенно мне нравится этот Харри Уилсон. Сумасшедший. Он еще один мяч забил. Толковый <клес> там какой-то миллиметрон э, в ней игры увидели. Шикарный э, матч выдал Фухем. И вообще прекрасная команда в этом сезоне. Я их раньше не любил, они так примитивно играли. А сейчас просто красавчики. Вертикально, низом все быстро развивает по всем направлениям. Марку Курелья заслуженно получил красную карточку. Фол последняя надежда, что он там возмущался. Ньюкасл Лицу, сумасшедшая игра была. Была перестрелка, одни и другие забивали. Лиц э, э, потом вел 3-2. Бруно Гимарай забил пенальти на 92-й и на 112 минуте, на 102-й минуте забил Харви Барнс. Ну тоже уже добавляли, чтобы только забили хозяева. Был прострел, штрафную, он поставил ногу. Шикарный матч, я говорю, что Лиц, Бенгли, Воверхэмптон, они все в порядке, все. Все. Так. Brentford Sunderland. Ну, тут это было. Benefits Ярмалюка. Он съел центр поля. Выгрыз. Лучший сейчас сборная України по международному рейтингу. Специально зайду, а ну сейчас напишу Ярмалюк Трансфер маркет. При вас. От. Ярмалюк. Трансфер маркет. А ну, трансфер маркет. А ну. Хоп. Сколько ярмалюк стоит? 25 миллионов евро. Вот. А начинал там с 3 рублей. Земля мой, Верходнепровск. Ну там мы игру делали. Игра была упорная до 65-й минуты. Первый мяч забил Родригес. Открылся под прострел, ушел, убрал вратаря и закинул. Второй мяч головой он закинул. А после 65-й минуты уже Брэнфорд понувал. Потому Сандерленд мог раза два-три забить без проблем. Но ну, не забили. <coughs> Игра была равная до 65-й минуты. Так бывает. И потом забил Ярмалюк. Отскок почистил штрафной. И молодец. Берли Ман Юнайтед. Видите. Вот вам и Берли. Я сказал, Берли в порядке. Они хорошие У них нету провальных матчей. Хевен, ну, дело был прострел, поставил ногу в Ман Юнайтед. Автогол. Потом Беньямин Шешка, видите, ушел в Амарим, поставили Шешка забивает. Два мяча забил. И мячи классные забил. Толковые. Были моменты еще у Ман Юнайтед, но они не забили. А Бернли свой забил. 2-2. Заслуженная ничья. Выгоняют этих главных тренеров. Платят им за увольнение по 20 миллионов. Красавцы. Кто бы меня так уволил, хоть раз в жизни. Так, Бормут, Тоттенхэм. Ну, шикарный матч был, шикарный. Семеньо там уже договорился с Мансити. Иван забил, обожаю этого игрока. Крупи забил. Ну, первыми открыли Тоттенхэм, Матиастель. Потом Поли Инья забил через себя ножницами, шикарный. А Антуан Семеньо, ну, подхватил на левом фланге. Прошел чуть центр <coughs> и залетал. Вратарь лоханулся. Так, дальше. Та, ёханый Бабай. Что это у меня такой этот интернет сегодня? Ну сегодня война, господи, что. сити брайтон Ну Брайтон лучше смотрелся. У Манн-Сити были моменты, да, они забили свои. Хован забил с спальняте. Но у Брайтона были моменты, они лучше смотрелись. Митома забил и еще могли три забить. В самом конце такая Верочка была, что вообще уже до Нарума пролетел пустой мяч. Постые ворота не, не заскочил. То есть вчера Мансити должен был проиграть. Хотя и в Мансити были неплохие моменты. Ну, в общем, вердикт равные э, заслуженные результаты ничего. Эвертон в Уворхэмптон, волки бились, волки лучше играли. И две карточки Майкла Кина и Грилиша Красные заслуженные. Да. Тот за волосы схватил, кричал, за шо. А Грилиш начал рассказывать, полез драться к, ну, к этому, к судье. Судья сказал, иди гуляй. Ну там дорого, там полезешь драться, сразу 200 штук, выпишу штрафа. Лучше поцеловаться. Матео Шмане забил у Уорвихэмптона, у Эвертона в начале Майк... Майкл Кин, по-моему, красивый голос забил Кин. И у, у Волков еще был момент пару. Волки должны были выиграть, но не забили. Так, Ух, uh, так, так, так. Сейчас тут вот интернет гуляет. Я их просто по фамилиям всех не помню. Хочется вам почетче рассказать матч. Так, Бенли, что я еще не сказал? Так, Кристал рассказал, Фухем сказал, Брент сказал, Мансити сказал. Представьте, сколько матчей. Эвертон, все. Ньюкасл. Сегодня Арсенал, Ливерпуль, ну битва. Но ну, я думаю, Арсенал выиграет 2-1. Всем на 22.00 смотреть. И 8 сегодня Суперкубок Франции. по с смотрим с Марселем. Может Илюха будет в старте. Главное, чтобы не накосячил. бы опять сядет. Так, серия Эй. Парма Интер. Ну Интер Демарка свой забил. Нравится мне форма у Интера в этом году. Вот это выездные. Красивые формы. И потом Маркюс Тюрам в самом конце на 99 -й. У Пармы были моменты, не забили. Могла быть и ничейка. Лацо Ферентина. Шикарный матч, комбинационная игра Лацо. Катальди красиво забил. Но был пенальти в ворота Ферентины не поставили. Заслуженный пенальти. Ферентине вчера подсуживали. А вот Ферентине дали ту. Ну, тем и тем точку дали. Надо было две точки давать ворота Ферентина. Поэтому подсудили Ферентине. Тарина Удинесе. Ну, Тарина провтыкали, свои не забили, а Заньола и Экелькамп забили. И в итоге 1-2. Так, что там еще? Болонья Таланта. Ну, Болонья вчера блеклая была. Вчера блистал вот этот Никола Крестович, такой силовик пацан, хрестился, молился. Забил два мяча по троечкам и еще мог забить, по-моему, Крестович. Вчера Аталанта была мерзла, Запоминаем, у Аталанты спад пошел. Так. Кто там еще? Кого я еще не обосрал? А, ну, козлы, в общем. Сейчас скажу про них. Наполе Верона. Верона просто, пока Наполе рас, растыкалась, а Верона два забила. По-моему, там тоже был момент такой, что надо было в ворота Вероны что-то ставить, я уже забыл. Но Вероне подсудили. Ну, Наполе свои два забил. Это ты, как его, Шотландец длинный, Мактоминый и Ди Лоренцо. И один мяч они, по-моему, забили, ну, что то там смотрели. Я вообще не понял. А, забил гол этот, что пришел с Ман Юнайтеда. Как его, Хейлон. Что не засчитали, непонятно. Италия мутная такая. Будут опять аресты, наверное, их. Так. На он забил нормальный мяч. Так. Ну, итальянские судьи, они такие причесанные, красивые такие. Был бы бабой дал. Так, что там у нас еще? А, ну, сегодня Кремонеса Калери. Будет бита. может, Кремонеса выиграет. 2-1. Милан Жену, Я думаю, Милан 2-0. Будет наш этот играть. Бенфика. <laughs> Бенфика вчера играла суперкубок. Кубок Португальской лиги против Браги дома. Отвратительно играли. Этот второй матч слабенько играет. Судаков горе. Защита вообще. Очень высоко играли. И проваливали опорную зону. И Брага убегала в отрывы. И по флангам, и в центре. Виктор Пао И это, кстати, Трубин наш не виноват Трубин не виноват Вот один мяч Судаков не догнал Отпустил Хава Он убежал Судаков за ним бежал, бежал Это ж не УПЛ -тон. А Чудаки бегают быстро И, в общем, Брага рванула Бенфику И Атаменде в конце получил красную карточку Так 8 вечера ПСЖ Марсель. У кого будет свет? Смотрим Суперкубок. Надеюсь, что за бар не выйдет и не обосрется. А ну посмотри, что там сейчас с Трабзон спором. Приехал этот тренер Испании с Карпаты. Представили его. Ну, будем смотреть на него. Трабзон спор. Что там было Трабзон спор? А, 05-01 от Галатасарая Сарая 4-1 получили. Но я не в курсе был. И этот вроде бы забил, оно а ну Олимпик, Олим, Олимпиакос, оно а ну, что там Олимпиакос, что-то они там выиграли, какой-то кубок они завоевали, в общем, что-то там поздравляли Яремчука, но я не в теме, поэтому врать не буду. Ну, в общем, АПЛ была уматовая, серия никакая, ну, на то мы порешили. Все, всем хорошего дня вечером, уже какой вечер еще.